великом и могучем русском языке есть одно слово для обозначения слова Бог. Да? Бог. Всевышний. Да, вот есть только слово Бог. Другого слова русского кто-то вы знаете? Нет, нет, Всевышний — это уже прилагательные всякие, там, дополнительные эти варианты. А конкретно само слово — обозначение сверхъестественного, да? Бог. Так вот, это слово Бог не русское, не славянское. Все славянские народы его заимствовали из нашего братского дегорского языка. А вот в осетинском языке пять штук. Слово Бог — это заимствовано из дегорского всеми славянскими народами. Откуда? Какое слово? На чем основано? Дегорцев, наверное, 300 лет. Ну, славяне, извините, когда? Дегорцев только 300 лет? Это очень красиво, если принять во внимание, что простой дегорский парень Удан в 12 веке до нашей эры объединил весь Китай вместе со своим папой и создал единое китайское государство.